Что понравилось, что не понравилось именно в походе. В той части, по которой вот мы топали. Давай я сейчас с тебя. С меня. Я, я буду снимать, ты просто говори, я сам себе. Ну, мне все понравилось, я думаю, что поход шикарно, погоды. Действительно, я думаю, что можно пройти раза в два больше, но пришлось на половине дистанции просто тупо сойти. Но все было шикарно, спасибо. Спасибо. Мне понравилось, что тут очень красивый вид, горы, небо, облака. можно полюбоваться, чистый воздух. Узнал, что как можно жить на природе и как это иногда чуть отличается от нормальной жизни. Всё. Всем привет. <laughs> Здравствуйте, город. Я <laughs> Марко. На самом деле все понравилось. Это был мой первый поход. Я ожидал, на самом деле, что будет хуже, потому что это реально очень тяжело. Но оказалось, что это немного проще, чем я думал. А, мне все понравилось. Даже та погода, которая была, это реально было круто, как по мне, потому что в такие экстремальные условия да, потом спасибо. можно всем рассказывать, что в такие экстремальные условия ты смог собрать палатку, собрать рюкзак и идти. Не это улететь. Будет ветер, и ты чуть ли не падаешь. Все реально было круто. Спасибо инструкторам. Спасибо самому. Спасибо ходьбе он мне не показал свою сторону прошлого а по поводу его стороны согласна, немножко страшно. <связывая> <связывая> Я не выплюнула еду. <связывая> <связывая> да, да чуть громче. Вот. Мне, в принципе, понравилось. Были моменты, которые меня жутко победили, например, там же какая-то медленная ходьба, или сегодня плохо приготовленная каша. <связывая> вот, ваши недовольные лица, или то, что вы не хотите что-то сделать. Ну, в принципе, я поняла, что ребята неплохие. Конечно, сначала вы мне показались какими-то силами на вокзале. Как вы будете тащить, что вы будете делать. И скажете, не хочу, хочу к маме. Вот, но молодцы. Я их не ожидала. Многие, вот, просто мужики. Я... Это был мой первый поход. Мне он показался сложным довольно, когда первые дни мы находились в совершенно новых ситуациях. На Гаверле вообще капец был. На Петровке Да, и на том и том. Подъем и спуск также был очень тяжелый. А последние два дня вообще просто были супер сидеть на месте, купаться в речке, играть в мафию. Всем спасибо. Мне это мой тоже, как и все говорили, мой первый поход. И он мне показался таким, в котором я его ожидал. Единственное, что мне не понравилось, так это погода. Я не ожидал, что она будет такой плохой. А в основном все нормально, все хорошо, все понравилось. Классный инструктор всем спасибо. Это был тоже мой первый поход. Я в этом походе исполнил свою мечту. Поднялся Не надо говорить на камеру, как-то было мечта. Поднялся ноговернул. Я думала, будет сложнее. Ну, мне очень понравилось. Спасибо. Ну поход был реально классный, особенно в последние дни, в первые дни все много уставали, мало смеялись, мало говорили. Действительно понравилось смеяться на одном, Ой, стоять на одном месте. Очень удивлю... удивил контрастный лёжа, который вечером дьявол с вашим, вы неправильно поставили темп, вылазим из теплой палатки, переделываем, а на утро святой бродит и раздает еду. Ну так было весело, по-моему, но... мне понравилось. Mm -hmm. Это был мой первый поход. Погода <свист> была говно. <свист> <свист> Вообще, не дали вкусу. <свист> <свист> в общем, было на самом деле очень круто. Я правда расстроилась то, что на Гаверле было ничего не видно. Я очень ожидала увидеть все Карпаты оттуда, потому что самая высокая точка в Украине. И такая лажа с этим туманом дурацким. Нет. Очень клево было, когда вот ты просыпаешься, так часа в 4 утра. Палатка тебе. Ветер, да, очень жесткий был. Но вообще, на самом деле, да, я поддерживаю робу, потому что это экстремальные условия, такой адреналинчик, ты утром встаешь, пальцы не чувствуешь, попку натягиваешь, все вещи теплые одеваешь, если вещи не уехали домой. Вот. И вот этот вот момент, когда ты просто слизываешь с пачки оставшуюся халву, потому что <с больше есть нечего, потому что все под расчетом. ну, очень-очень клево. Не настолько было сложно подниматься, но второй день, по крайней мере, первый день, но очень дохлый день. Но все, было круто, очень вкусная форель была, классная сауна была, обалденная. Любимый момент за весь поход, наверное поход в сауну, Извязные, поливание из вязаной лужи у меня, да, они все там себе Я только сейчас понял, что где-то дня за два или за три до сегодняшнего дня мне в глаз попала муха, я сейчас ее оттуда выстрелю. Не думаю, что она там была с Поход был очень классный, мне очень понравился поход в сауну, реально был самый крутой день за все. Короче, жизнь. ходим в сауну, не надо ездить в Карпаты, все вам понравилось. Экспедиция, походы в сауну. Мне очень понравилась погода, даже та плохая, реально. Это была одна из самых суперских дней, когда этот ветер, палатки, был реально экстрим и получил море адреналина. Я в этом походе я понял, что я ненавижу не все Карпаты, а только Петра слово Ханарова я запомню надолго. Теперь я его буду выговаривать по ночам. Классные классная еда. Ее было мало, спасибо. Ну, скажи что-нибудь, ну, коммент. Давайте подскажем. А это был мой первый поход. Погода не очень. Мы первый поход долгое время. Начало крутое. Карпаты, на самом деле, я ждал, что будет тяжелее, но когда поднялся на Петрос, понял, что лучше не надо. Тяжелее уже не будет. Куда уж тяжелее? Да. Ну, на самом деле, вот, мне понравилось все, кроме погоды и вот тех двух ночей, где мы под Гаверой провели, потому что погода там была было холодно. И мне понравилось последние три дня и под сауну, потому что мы сидели у был отличный лагерь Спасибо Мне очень понравился поход Он был намного лучше, чем я ожидал И вот та вот погода, которая была под Гаверлой После нее можно На любую одесскую погоду сказать Ничего теперь не страшно Помогите! улетел! Я так, едем, едем дальше, давайте, автобус ждет. Я? Ну да. Ну, вообще, я ожидала, наверное, что все будет намного хуже, потому что реально, скажем так, нагрузка на вашу класс нагрузка людей. И когда, ну, как бы я распределяла продукты, я понимала, что, боже мой, эти 5 кг еды будут носить теперь не мои друзья-студенты, 12 дети, но, конечно, они, там, они же умрут куда-то едой. Так вы нас осознанно что пытали? Нет, у нас не было вариантов, то есть либо мы идем, либо мы не едим. Или мы, да, или мы не едим. Леша, кстати, предлагал не есть. Леша бы и не ел. Если бы мы не ели, мы не шли. Так что удивило, что все пошли, все молодцы, кто-то быстрее, кто-то медленнее, но шли все. Я всеми очень гордилась до того момента, пока мы не застряли под гаверлой. Потому что когда я ходила под гаверлой, и уже там день шел дождь, все было мокрое, а при этом вокруг палаток были равномерно разбросаны спальники, рюкзаки, носки. Вы там очень вовремя сказал, собирайтесь. стояла по тем там палатки, которая равномерно с труйками стекала водичка с палатки. И до кого там уже спустя два дня не доходило спрятать все вещи внутрь, чтобы они были сухие. Ну, я думаю, что приходит с опытом. Так да, так что закончили относительно нас. Главное, что мы все живы. Это, Очень большое достижение на самом деле. все Так что спасибо. Здорово. Да. Мне очень понравилось, как реинкарнировался Антон, приехав кашляющий, чихающий, весь вздыхающий. И при этом, ходя босиком по траве в тонкой кофточке не меняя обуви, не меняя носков действительно, которые просто муки отложили, не знаю, когда выбили поколений 10. Он выздоровел каким-то чудом. Понравилось Лизой ходить задом по городу и по с ребятами нас не одним спортом помню. Понравились Ларика всякие смешные истории. Спасибо, ты всегда делаешь наш любой лагерь намного веселее и лучше. Скучала очень пороми с Кристиной, слава богу, что вы уже с нами. Особенно по нормальной гитаре, нормальному голосу. Хорошо, что мы посидели на месте, и Рома как я опускал в Вот, еда понравилась. Спасибо, любимый. Меня -то Вы что меня все жутко напугали в первый день. Я думала, что все, не знаю, ну, я не надо делать. Особенно мне еще понравилось, когда Леша говорит, это погода жуткая, меня тошнило всю ночь, меня била эта палатка по морде. И я выхожу, говорю, Леша, что ли? Говорит, это Карпаты еще, Карпаты. Я думаю, ну как эти Карпаты, это домой. Все. Ну, потом все стало хорошо. Спасибо за компанию, ребят. Если что, надеюсь, что сходим <связано> Так, ну что мне сказать? Погоды, мне как бы это не напугаешь, не такое видали. Единственное, что прохладно и страшно за то, что мы что-то улететь, и мы это не найдем. Вещи все дорогие. Кое-что и поулетало. <связано> Аптечка. <связано> Аптечка, Галин <связано> <«Аптечка, связано> Тент от, э, от Ликзака. Когда он начал летать, нас все взбивали какими-то камнями, какой-то обувью, потому что... Вот. Еды надо брать чуть больше. Здесь, так они бы умерли. Ничего страшного я понесу. Рекорд делать на, именно на каше. на печенье, потому что печенье должно быть... 7 злаков. Вот. Потому что не будет да. еды, не будет ходьбы. И сгущенки. Что еще? понравился этот последний день, похода. именно ходьбы. Мы Когда мы спускались в вот горные речки, вот эти вот, такие да. вот я очень люблю, пытаюсь все ручейки Впереди? Я бы уже... шел, бы шел по этим речкам, пока не закончится в этом море. Вот. вот это вот самое понравилось на последний день похода. Ну и, конечно, отдых на этой полянке прекрасный, среди все очень хорошо, более-менее расслаблено, пошла более насыщенная вещь ну, еда там очень курочка там, там форелька, Сауна, синовал, ресторан. Дранники. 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 Последние ну, не пару дней отдыха, очень, красные. ну, после всего на поле, а, такие отдохнувшие, чистые, помытые, не грязные. А, а гречки вот. очень понравилось купаться в водопаде. А вот, сегодня тоже покупал. Ну, спасибо. Так, мне поход очень понравился. После первого дня у меня была твердая уверенность, что мы перед Говерлой нескольких участников отправим домой вместе с кем-то из инструкторов, иначе мы дальше не дойдем. Тем не менее, как-то странно, но все втянулись, чем те участники, которые сначала и шли в конце, очень даже бодло и шли потом, что в конце. Вот. Очень понравилась погода под Гаверлой, потому что опыт показывает, что запоминается только жопа. Все, все, остальное, что было тепло, солнечно, красиво, все забудется. А вот погоду под Гаверлой вы будете помнить лет 20, как вас лупило по морде палаткой. Вот. Все очень понравилось. Думаю, что поход получился даже лучше, чем он мог быть, потому что если бы мы прошли по хребту, в принципе, но вы это видели уже на Петросе, то есть примерно то же самое. Вот, мы бы не, не, не смогли так хорошо отдохнуть и насладиться еще нас солнышком, отдыхом, как мы это сделали тут. Так что все, что не делается, делается к лучшему. Я думаю, что Реба, Ребра Бребенескул не самовитая, дождутся нас до следующего похода. Думаю, его уже можно запланировать на следующий год. Можно в обратную сторону, чтобы если погода нас где-то застала, то теперь мы увидели эту часть и дошли до Гаверлы с, с другой стороны. Вот, а вообще нам надо валить, потому что мне оборвали часы, мне понравилось взгляд с лавиком. Я потерял, я потерял часы, часы, мне понравилось купаться в фонтане, меня сняло трусы. Снял. Я, Снял. Говорю, а я, говорю, я говорю, я залез под фонтан, и меня реально там просто прокрутило вот так. Так, и нам пора бежать, потому что осталось 45 минут. Всех люблю, там